некотором царстве, в некотором государстве жил-был богатый купец, именитый человек. Много у него было богатства, дорогих товаров заморских, жемчугу, драгоценных каменьев, золотой и серебряной казны. И было у того купца 3 дочери, все 3 красавицы писаные, а меньшая лучше всех, и любил он дочерей своих больше всего своего богатства. Он был вдовец, и любить ему было некого. Вот и собирается тот купец по своим торговым делам за море, за 39 земель, в 39 царство, в 30 государство. И говорит он своим любезным дочерям: дочери мои милые, дочери мои хорошие, дочери мои пригожие, еду я по своим купецким делам за 39 земель, в 39 царство, в 30 государство, и мало ли, много ли времени проезжу, не ведаю.